Ну а как же Привальчик? Да я здесь уже давно стою. Я решил немножко здесь... Мне эта площадка очень нравится. Рассказывай о своих впечатлениях. Впечатление супер позитивное. В некоторых местах, правда, пришлось с непривычки тащить э, велик в руках. Ну, всего два таких участка было. Но это супер, круто. Учитывая мой стаж по катушек два месяца всего, знаешь. И то по городу. Впечатляюще. Ну все, мы уже практически тут осталось. Тут уже по ровной дороге. Сейчас мы доедем до беседки. Там покажу тебе, где есть ага. это самое. Сейчас сделаю пару водичка. Снимочков. Надо будет почаще сюда выезжать. Ты фоткаешь или снимаешь? Я видео сейчас снимаю. мы так приехали просто отметиться. Вы не переживайте, мы сейчас уедем. А? Мы, вы не переживайте, мы сейчас уедем. Мы так просто пофотографироваться приехали. Туристы. Мы туристы. Да. Русу туристы обликом морали. А вочи зачем свитят? Что, что? Вочи зачем свитят? Який вочи? Он с меня снимает. Не, не. Вочи зачем свитер? Так что? А да. Это а? а? тоже техника такая. Какая техника? Ну вот так такая техника, значит. Супер современная. Супер современная. Как тебе спуск? Ну я притормаживал достаточно сильно. Потому что я не был уверен. что Выдержит техника. Выдержит. Выдержит. Куда она денется? Более незнакомая трасса, наш первый раз. Не сильно гнал. Ты посмотри, какой вид. Так вот я про это и говорю. Тут интересная дорога есть, правда я не знаю, куда она ведет, но нас быстрее, наверное, выведет в село уверен, вот в эта дорога, но я в ней не уверен, будем спускаться стандартной дорогой. Надо будет ее разведать как-нибудь.